First snap back so you know where I stay. Доброї ночі. Вас теж зупинили? Да. А що случилось? Що вам сказали? План Сирена. План сирена, да? А що делать, проверяют что-то? Ну, наверное, сейчас скажут. А, ничего себе не казали. Ну, багажник сюда. Не багажник. Вон, у вас открылся. Ви як поняті, да? Да нет. А. Часовой дорог можно. Нас. Да. Вы первее. Посвящение в лес, вы должны проверять, будь ласка. Петя, отойди в сторону, пожалуйста. Да, если можно, чтобы человек давление у вас было. Snapback swag, snapback swag. Feeling my snapback swag, snapback swag. Digging my snapback swag, snapback swag. Feeling my snapback swag, snapback. Доброї ночі. А чого ви не виконуєте пункт 18, статтю 18, пункт 3? Я до вас звернувся. Доброе, говорю. А? Доброй ночи, говорю. Так, а выполнить, пожалуйста, статью 18, пункт 3. Вы полицейский? Полицейский. Ну, выполнить, пожалуйста, требования. А? Что надо? Не понял. Что вам надо, говорю? Статтю 18, пункт 3 выполнить Закону про поліцію. Я не бачу, можна світ? Подсветите. Ну, у вас ж фонарика немає. Нету фонарика. А як я вас знайомлюсь? Ну, ваши проблемы. В смысле ваші проблеми? Інспектор, пожалуйста, ще раз покажіть Вы документи. инспектор, что вы? А хто ви? Ну ви поліцейський? Полицейский. Ну покажіть удостоверення, я хочу ознайомитись. Здравствуйте. Доброї ночі. Патрульная полиция, города Кривого, Короленко, моя фамилия. Можете, пожалуйста, підсидіти, щоб я... Да, конечно. Спасибо. Смірнов Валерій Миколайович. Дійсно 27.01.2021. Дякую. У вас, может быть, какие-то вопросы, может? Ні, ну ви мене зупинили, я ж нічого. Ну. Смотрите, причина остановки по всей Украине ведем сейчас план Сирена в связи с недавними событиями по поводу разбоя, скажем так, Николаевской области. Поэтому сейчас устанавливаем на абсолютно законных основаниях любые транспортные средства для проверки водителей, Всех пассажиров, подряд, да? всех подряд. План Сирена. Если вы хотите удостовериться в этом, позвоните, пожалуйста, на горячую линию 102, вам предоставят ту же самую информацию, то, что я вам Та сказал. ні, ну мене поки нічого ніяких взагалі немає. Ну, встановили, я ж... Добрый день. Добрый вечер. Что случилось? Это патрульная полиция Короленко. Нет. Смотрите, у нас сейчас по сигнализированному план Сирена. Да ну все равно, мужики, домой. Ну, у нас просто элементарно. Смотрите, держите пока в руках у себя. Стас, подойди, пожалуйста. Пока вы себя ожидать ее. Что за сирена? Кого ловим? Разбойник. Хороший. Нет, Понятно. серьезно. Что вы тут, я туда ехал, вы стояли, да, и назад приезжал? Давайте пока сейчас ребята проверят. Вы всех подряд остановили? Да. А можна з вашими документами ознайомитися? Да, конечно. Да что ты с ними ознакомишься? Не, Пацаны работу выполняют. Та ні, ну законно- що пацани, ну це інспектора поліції, ну це не пацани. На А камеру, на камеру снимать. Ну ні. Фиксирует уже. Я не фіксую, щоб, допустим, ніяких питань. Ну, Короленко Тарас Александрович. Короленко Тарас Всё, Олександрович. срок Дійсно. действия Да, да, я Дніпровського бачу. району. Інспектор Поліції. поліції, все, спасибо. Пожалуйста. Слушай, полицейский, короче, вы же на район тоже ездите на полицию? Кому мне обратиться, короче, слушай, у нас такая херня, там пацаны постоянно, короче, на гаражах скрывают гаражи. Привет. Держи. Можно, пожалуйста? Вы же водитель того, там?
Ланоса. Да, Это страховка. давайте Ланос, он же стоит здесь 5 минут. Короче, надо, чтобы, да, не, смотрите, короче, ваши патруль постоянно ездят, короче, по району. Чтобы они ночью, кому мне обратиться вашему начальству, чтобы они хотя бы делали кружочек, хотя бы ночью 2-3 кружочка. Ну, знаешь, вы с мигалками проехали, вони, блядь, побоятся. Да, хотя бы мне. Дружище, сделай такое дело, потому что, ну, кидары скрывайте гаражи, ну, жалко, блядь. Понял, на Ингульце там есть гаражный кооператив. Ночью 2 кружка сделали с мигалками. Что они уже хуй полезут? Да, большой такой кооператив. Добрий вечір. Дніпропетровського національного план Я вибачаюсь, інспектор, забув, як до вас звертатися. Ви мене зупинили, ну, ви мене просто вже сука автомобілі пройшло. Може хтось вже все-таки. Зараз, да, я ж вам сказав, вибачаюсь, бо... Та ні, ну просто опять машина остановила. Чи ви зараз його не будете, ні? Ні, я поняв, думав, може будете з ним розмовляти. Ні, зараз, хлопці. Чекайте. Я ж в очереді. Ні, я розумію. Вот, чувак, водитель Ланоса. Да, пишіть. Мы останавливали, не успевали. Та ні, ну я без вопросов. Що там багажник треба показати, да? Визуально смотреть багажник, багажное отделение и салон. Ну, в смысле, відкривати багажник? Да, сами открывайте, я просто взглядом посмотрю. Та я понял, хорошо. Можете коврик приподнять? Да, конечно. Газовий баллон стоїть там. Зарегистрированный что ли? Ні. Надо регистрировать. Товарищ. Та ні. Зачем? Закрывайте, пожалуйста, багажник, закройте, пожалуйста, заднюю дверь. Давайте с той стороны. Вижу, так. Смотрите, сейчас меня интересует свидетельство про реєстрацію транспортного засобу та посвідчення водія ваше. У мене такий вопрос, допустим, ви переписуєте це в блокнот. Можна я зніму блокнот, який ви переписуєте? Ну, це обичний зошит, да, у вас? Да, да. Тобто там без номерів, ну, без не прошитих. Это не постановление, это... Та ні, я ж не знаю, що постановлення Ну, или это черновик. Ну, не просто це для Всё. личних целей, да? Чи? смотрите, это Зачем все... вы данные других водителей? Вы же вас еще не писали, правильно? Ні, просто я свої дані не хочу сюди на листочок записувати. Ви, звісно, извиняйте, ну просто, ну, Не вопрос, якщо ви не какую-то вопрос, бумагу конечно. офіційну, то есть я... Да, по планшету пробил вас по службе. Ні, я вопрос, я... Документы предъявили? Конечно, да, без проблем.
Присвітіть, будь ласка, якщо не. Так, водительская, можно ваш, пожалуйста? Да, конечно. Водительское посвящение. Не, пускай просто лежит, это ваше. Да, я понял, хорошо. Да. Сейчас водительская в кармане просто. Водительская не, техпаспорт. Техпаспорт или свидетельство? Свидетельство про реєстрацію. Сейчас дам. У мене є просто на машину ще техпаспорт, я з собою вожу. Нет, свидетельство про регистрацию, техпаспорт одно и то же. Нет, ви ошибаєтесь. А что? Ну, техпаспорт, я просто вам скажу, це книжечка, де технічне обслуживання, де описані параметри автомобіля. Це техпаспорт. У мене є в машині, просто він під багажником. Не, я понял. Масло когда-то меняется, да? Вот это Ну да, да, це техпаспорт називається. по старенькой привыкли так называют. Ну да, да. Уже в автошколе еще даже техпаспорт. Подождите, да. а какой у вас год рождения? Еще раз, 94-й? да? Четвертий, да. С автошколы я привык к техпаспорту. А ви де в автошколі вчились? На Артеме. На Балакіна, да? Да, на первом. Ти що там скажеш? А когда у вас день рождения? Як ви скажете, з личного опыта, после 0,5 пива на 90 килограмм человека, ну, Сразу сколько кушаю. то есть, возможно, покажет, возможно, нет, да, Драгер? Ну, если это самое, если, допустим, человек, как сказать, он не ел сутки. А, он рассосается по крови, да, и ну, Да. понятно. Так, что-то еще хотел, подождите. Да, це хтось на 130-ту попаде сьогодні по-любому. Це 100%, я прямо аж чувствую, потому що сколько ну, з города їде, і всі машини подряд. Ви кажете, план Сирена, да? Та ні, не буду, інформаційний запит просто дам і все. Ну це просто там не чисто, чисто в Не, своїх не. інтересах, ну мені просто Пожалуйста. інтересно. А это 304 беспокоит вас, Кироленко. А можно по компьютеру посмотреть машину? У вас номера, потому что планшета не бьется. Не, просто машина. Да, да, да. По НАИСу. Ну, по всему же. Желательно по всему. На угон там, то есть, ну и так далее. Там, подобное. Анна Ирина. 42. 19. Виктор Татьяна. Да, да, да. Мгм. Мгм. Ну, в порядке все, да? В порядке все, да? Все, понял, спасибо большое. Спасибо. Что, я вас больше не задерживаю. А ви з якої роти? Третий раз. З 3-ї, а батальйон?
Первый батальон. Перший, да? Да. Короленко моя фамилия. Ні, я понял. Та я просто спросив. А ви з цими не з зеловськими? Ні? Зеловский это кто? Ну, таксисти вот эти, що в рації ви не... Рева там є, я знаю. Знаєте А. таку? Ну, знаю, в моей роте. Ну, просто що, типа, помогаємо друг другу. Ну, кто такое делать не нужно. Это за это спасибо, конечно. Та ну за що спасибо, мені кажется, должен кожен так делать. Ну, как бы да. Да Ну, меньше. не должен, но желательно. Да. Та як це? Гражданський долг. Ну, не гражданская обязанность. Согласен з Да. вами. Все, я дам, боже. Все, счастливо. А чого у вас мигалки не працюють? Чи? А мы же не патрулируем, мы же стоим. Ну як це, служебне завдання? Так. У нас не было указа выезжать мигалки именно здесь. При патрулировании по городу, да. Если мы стоим на месте, зачем так? Ну, представьте себе такую картину. Человек едет ночью, ничего не видно, и мы еще с этими мигалками. Вот, Та да. як за кофем їздять там. Руслана Русланова, знаєте? Ну, слышал, дорожный контроль. Та я не знаю, хто він там. Ну все, Все, доброго ночі. счастливо будет. До свидання. Snapback swag. Feeling my Snapback swag, snap, snapback swag.